выживание, чек. Так, для начала нам надо разделать огонь, а для огня надо палки. Но сначала нам надо вытворить домик. Так, вот у меня он уже и готов. Вот такой красивый домик. Может насбираться эта вода, конечно же, потребна. Так что тоже берем палку. Так. И сейчас мы уже с моим другом нарубали деревья. И вот мы теперь придется нам разделать огонь. Потому что мы все-таки-то ходим еще босиком, что ж довольно холодно. Да. Ведь только недавно закончилась зима. Это вот такая база. Да. База огня. Вот. Так. Вот так вот. А вот напишите в комментарии, если вы любите выживание или нет. Ну что ж, вот мы уже и разделываем. Давайте. Огонь. Вот, как видите, уже идут первые лучи. Ну что ж, у нас наконец-таки получился огонь. Ну что ж, ребята, набираете 2 лайка, и я снимаю следующую часть. Всем пока!